Санька купается в тумане, и я сейчас с ним тоже покупаюсь в тумане. Опа, пошли. Вода сегодня теплая. Охуительная просто. Ой, простите. Простите, зрители. Ну вы меня поняли, что вода сегодня обалденная. И мы с Санькой купаемся в тумане. Фух. Вот это невероятные ощущения и эмоции. Меня сносит с телефоном, блядь, на дно речки. И нельзя топить телефон, он дорогой. Ну что, всем хорошего дня, хорошего настроения. Да пребудет с вами сила.